Как думаете, Виде? для ресторанов, для подачи блюд, как вам наша посуда? Например, Вот то, это что мы сейчас специально будем приготовили для ресторанов. презентовать, сейчас будем, да? Ага. И подавать, Ну, допустим, хорошая, вот на теплая таких, такая, интересная, да, да. таких блюдах. Это обожжено посредством молочения. Получается Сейчас традиционный вот, например, способ. ага, извините, перебил. Сейчас тенденция, как бы, вот, к примеру, таких тарелок идет, да? Ну, без крышки, конечно. И, ну, вообще, как бы, такая довольно модная тенденция. Вот, надо ее вам просто подхватить, и просто диаметр может больше чуть-чуть делать, либо Ну, такое или ставить. бесформенное что-то такое по-современному. Нет, бесформенное это больше, знаете, скорее всего, наверное, индивидуальный подход. А если, например, делать на более масштабно, то, конечно, надо делать как бы такое, чтобы это было, ну, симметрично. Круглое. Более как бы знакомо, потому что люди смогут все использовать. Да. А когда индивидуально, это более как бы, ну, узкий круг все равно. А так вот посуда очень хорошая, можно все что угодно положить. А материал какой? Керамика, Керамика. красная глина. Да. Самое главное, видите, она такая теплая, как бы глина, она всегда теплая. Да. Ну и, конечно, носит энергию земли, да, то, что там минералы присутствуют все-таки. Потому что мы пьем чай, да, из нашей из глиняных чашек, а там прям вкус глины идет. И Василий Тагров, который знаток, ученый, именно который изучающий нашу глину, сказал, что можно даже на ночь оставлять воду и натощак утром выпивать. Тогда это полезно для здоровья. Ну и вот на самом деле, вот если сейчас мы развиваем тренд, да, нашей местной продукции и производим посуду для сервировки стола, для интересной подачи в ресторанах, то тут, конечно, фантазии безграничны. Конечно. Да, ну, конечно, соблюдая все традиции, мы видим, что здесь она, наша традиционная, да, посуда, имеет все базовые основы, да, вот нанесение тех же узоров, там, но с другой стороны мы видим, что вот технологичность, вот даже вот вы показываете форму, да, насколько она будет, здесь же еще сама физика, да, технология сохранения тепла блюда и той подачи, которая должна идти, ну, к столу, к гостю. Блюдо должно быть горячим, к примеру, да, как раз это вот все соблюдено. Мне кажется, это, наверное, инновации, можно сказать, да, в производстве. Традиции и современность. Современность, да, инновации в этом плане, что сочетание современного, нового и, конечно же, коллаборации вот с ресторанами, это, мне кажется, вот то новое веяние, которое нужно. Поэтому мы решили вот на фестивале, созданном тобой, презентовать сегодня нашу посуду. И сегодня тот важный момент, когда наши гости будут вкушать то блюдо, которое томилось. Приготовлено, Да. специально Да. для фестиваля «Вкус Якутии». Здорово. На самом деле, вот, мне кажется, это начало пути развития, вот, как я говорила, местных производителей, тем более и сувенирных, там, разных, да, вот с посудой связанных. Камелек-то уже давно на рынке. Ну, я говорю, совместное вот это совместно. в рамках «Вкуса Якутии». Коллаборация некая такая. Да, в рамках «Вкуса Якутии». Раньше же мы только как рестораны сами, а тут уже, видите, вовлеклись все, и это здорово. И раньше как бы ресторан — это еда в первую очередь, да? И обязательно почему-то в ресторанах раньше всегда белая посуда. А я сейчас смотрю, у вас, у Коры какая подача, у Атласовых то же самое, на дереве что-то, да? А раньше я думала, что это протокол, это так принято, что на белой посуде. Ну, как обязательно. бы, знаете, у всех посуда как бы разная абсолютно. Да, у меня раньше часть так посуды было, да? я как бы не скрываю. Я-то как бы в посуде неплохо разбираюсь. У меня большая часть посуды все-таки из Китая, как бы, я это признаю. Но большая часть еще с Юго-Восточной Азии дерева, поэтому как бы это в принципе не местное. Да, потому что местных специалистов, чтобы это было, знаете, эстетично и при этом стабильно, очень сложно сделать. Да, поэтому тут как бы такая как бы история в плане. Ну, я использую посуду разную, не только керамическую. Стекло, Фарфор, дерево, да. Вот сейчас я ищу хрустальные вазы, но вот никак найти не могу. А почему, в чем проблема?
Ну, нет учета. Ну, в смысле, они есть, мне нравится Хрусталь. просто Дизайн. дизайн, да. Хрусталь, видите, опять возвращаемся от того, Советскому чего периоду. уходили. Да. Хрусталь, причем есть очень красивый, заграничный. Чехия, там, Богемия, да. очень качественный, да. Поэтому, конечно, тут в хрустале смотрится, например, та же самая индигирка, ну, очень здорово. Да, конечно. Как Ну, на лёг. самом деле, вот, я рада, да, что у нас с каждым годом идет развитие. Да. Развитие, да, новой подачи. Благодаря и твоему фестивалю. Новой подачи. И ты знаешь, даже шефы, они для себя открывают новые просторы, там какие-то творчества, развитие. И Николай поделился, говорит, я, говорит, благодаря фестивалю вот реально начал расти как шеф, увидел, как в других, когда приглашают, да, и ты приезжаешь, и говорит, там благодаря тому, что на фестиваль приезжали очень много экспертов, шеф-поваров, он уже выезжает туда, его встречает как родного друга, потому что уже все знакомы, все побывали в Якутии, все Подтверждение, что ты на правильном пути. да, поэтому так. Можно